Друзья, наше общение с вами в Твиттере не проходит даром. Наконец-то вы стали поставщиками ценной информации, из которой сегодня мы сваяли аж целых 2 сюжета. Ну и, конечно же, наконец-то мы сможем экономить на редакторах и корреспондентах. Токиоманы повально ринулись в парикмахерские высветлять волосы. Ведь их любимец Билл Каулиц побелел. Первые снимки белокурого Билла облетели интернет и вызвали настоящий имидж-бунт среди фанатов немецкого бойсбенда. Пока непонятно, почему вокалист группы Tokyo Hotel решился на такие кардинальные перемены. Но поклонники группы Jedward уверены, это просто зависть к их кумирам. It's Tokyo Hotel News.